абрикосовые почему-то не хотят гореть те поленца. Но они зато там красиво находятся. И сразу такое тепло пошло. А так уже дверца закрывает тепло от нас. Только видно, как огонек горит. Не понял. А куда делась это? Кто? О. Видите? Угу. И вот стекло, оно сразу от нас отгородило это, само тепло. Огонь виден? А почему? Оно из чего состоит, это стекло? Оно что? Кварцевое? А так оно, значит, отгораживает вот само тонкое тепло, и оно отгораживает от нас уже тепло? Не, оно горячее такое, что дай дорогу. Нет. Вот здесь попробуй, когда было открыто, ты руку не будешь держать. Здесь тепло, здесь Не, ну жарко. понятно, что оно не так. Так оно какое? Оно специально Кварцевое? огнеупорное или кварцевое? Кварцевое. И оно что, останавливает жар тоже? Ага, это как пленка оно работает. То есть качество материала играет роль. Вот так вот. Потому что при открытии было совсем другое ощущение, было жарче.